Действительно, очень много граждан обратились с заявлениями в органы власти, в органы милиции. Заявление о том, что не выполняется решение суда от 6 декабря по поводу запрета акций, которые были проведены в правительственном квартале и вообще в центре города Киева. И это, в принципе, явилось основной причиной рассмотрения этого дела в административном окружном суде вчера. Мы выполнили решение суда и полностью была обеспечена жизнедеятельность этого квартала, этих улиц. Улицы были разблокированы. Милиция была настроена в первую очередь мирно. Милиция была настроена на разблокировку улиц для того, чтобы обеспечить жизнедеятельность в первую очередь правительственного квартала и жизнедеятельность граждан, которые проживают и работают в том квартале и в улицах, центральных улицах города. И я бы сказал, что максимально толерантное отношение к гражданам, корректное отношение к гражданам, несмотря на то, что им пытались противодействовать некоторые силы, некоторые граждане, которые находились на этих завалах, на этих баррикадах так называемых, при этом работники милиции максимально старались сделать таким образом, чтобы никто с присутствующих не пострадал. Но вместе с тем хочу отметить, что два работника милиции получили телесные повреждения. Сейчас доставлены в больницу, им оказывается медицинская помощь. По вчерашним заминированию в первую очередь милиции была обеспечена организация охраны места происшествия, эвакуация э, граждан э, с метрополитена. Э, и максимально были проверены все места возможного закладки взрывных устройств. И э, после того, когда милиция полностью уже проверена, когда составился акт, э, когда милиция была убеждена в безопасности э, тех мест, где э, пребывают граждане, Було открыто поміщення метрополитена, і це було доведено до граждан. К сожалению очень много сообщений о заминировании тех или иных объектов поступает в органы милиции не только в городе Киеве, а и в других городах Украины. К сожалению, в большому. в основном у нас это ложные вызовы. Но все равно хочу предупредить граждан, что за это тоже предусмотрена уголовная ответственность, предусмотрена статьей 259 Уголовного кодекса. И, к большому сожалению, это очень много отрывает сил, времени у работников милиции, которые они могли бы потратить на раскрытие преступлений, на защиту законных прав и интересов граждан. Я специально себе делал заметки, несколько... указания или еще что-нибудь. И тем более.